В общем, то ли ручник у меня слаб, то ли продавилось немного диск колесный, но у меня стало стучать колесо. Вот. Причем, если я на одно деление ручник подниму, оно стучать перестанет. Выяснил я, что дело-то в ручнике. Его пружина задевает болт. Или болт задевает пружину, в общем. Как-то так. Так вот, в принципе-то ничего критичного. Ручник у меня и так уже на ладах дышит. С момента покупки, наверное. Но вариант решения тут два. Либо немножко подпилить болты, но у меня нет болгарки и тисков. Либо подкрутить ручник. Но с этим тоже проблема. Единственная проблема в том, что стук этот напрягает. И с ним ездить как-то очень проблемно. Наговорил кошмар.